Значит, первая наша разработка нашей секретной лаборатории. Двигатель внутреннего сгорания, который работает на воде и частично на бензине. Значит, двигатель бензопила Хаскварна. Карбюратор убран. Глушитель убран. Выхлопные газы из глушителя попадают в трубу, которая ведет в емкость, в которой будет залита вода и бензин. Отсюда, с самого низа труба, они попадают сюда и здесь бурлит. Затем выхлопные газы, газ смешивается, выхлопные газы смешиваются с бензином, с парами воды, попадают опять внутрь этой трубы и попадают в цилиндр. Добавляем немного воздуха, и горючая смесь работает по полному циклу. Хочу обратить внимание, что выхлоп становится ну, практически чистый, горячий пар. Ну, собственно, и все, пробуем. Да, еще вот в реакторе, это, в общем-то, мы называем реактор, здесь еще внутри этой трубы находится, ну, типа такого стержня. Ну, которые там предназначение тут сейчас объяснять уже не будем, пробуем. Вода можно глотнуть для храбрости. Так примерно на глаз заливаем холодное. Я думаю, хватит. Так где-то примерно пропорция процентов 20. Ну еще иногда можно использовать вот такую сетку для мытья посуды. Для того, чтобы пузырьки газа были более мелкие. Здесь у нас ну, мы специально ставили это для, чтобы это показать в банке. Конечно, правильно это все делать герметично. Но что видно, что здесь что-то происходит и что именно происходит. Пару капель бензина на старт не переборщил. Ну, погнали к наших городских. во Собственно, вот и все. Вот бензобака, это вот показано, что у нас бензобака нет, отключен, подача топлива отключена. Ну, просто хочется внимание наших ученых обратить, чтобы вместо этих там рабцевых заводов пытались изучать это явление и строить такие двигатели. И хватит нас обманывать, ездить мы можем на воде очень даже запросто.